Всем привет! Я художник Андрей Клишин. Продолжаю свой видеоблог о своих картинах, о какой-то мистичности этого процесса, о том, как эти образы вдруг странно начинают объясняться, почему они появились и что они обозначают. Вот эту картину я нарисовал в 2019 году, назвал ее «Цветок девяти реинкарнаций» я поначалу как бы не сразу понял, ну что это такое, что это за образ, почему он появился в моей голове и почему я его нарисовал. Но потом, как бы сопоставив разные факты и э, вспоминая о том, что я когда-то написал родословную книгу о нашем роде, роде Клишиных, я вдруг начал понимать, что это... Ну, как бы не просто так. Дело в том, что в моей родословной книге первое, что меня поразило, это когда я сделал вот это вот родословное древо в радиальной системе координат, где я указал, где когда кто родился, где когда кто женился, когда кто умер, я заметил такую интересную странность, что как только умирал прадед, рождался правну. И так появилось четыре раза. Вот самый старый наш Клишин, родоначальник рода Игнат Клишин, родился примерно в 1845 году. Прожил долгую жизнь и умер он в 1930 году. И в 1930 году рождается его правнук Виктор Клишин, мой отец. Сын Игната Клишина Тимофей Игнатович Клишин родился в 1881 году, тоже прожил долгую жизнь, и он умирает в 1958 году. И в этот же год рождаюсь я, Андрей Клишин, правнук Тимофея Клишина. Еще один факт. Сын Тимофея Клишина Алексей Тимофеевич Клишин рождается в 1905 году, тоже прожил долгую жизнь, и умирает в 1992 году. И в 1992 году рождается его правнучка Александра Клишина, моя дочка. Я издал эту книгу в 2003 году, как бы в 2003 году я закончил это родословное древо. Это было 20 лет тому назад. Но вот уже сейчас э -э мой отец Виктор Алексеевич Клишин не пережил выезд из горловки, не пережил вот это моральное состояние, которое у нас возникло в связи с этой войной. Он умирает в 2014 году. И в 2014 году у моего сына рождается дочка Ангелина, правнучка моего отца Виктора Клишина. То есть получается уже четвертый подтвержденный случай. Что это такое? Какое-то совпадение? Или это действительно какая-то реинкарнация? Можно только догадываться. Хотя есть какая-то небольшая такая связь. Вот, например, по преданиям Игнат Клишин был невысокого роста казак, черные как смоль волосы, шебутной такой. И мой отец, как бы родившийся в год смерти Игната Клишина, тоже был такой. Я как бы похож на Тимофея Клишина, который умер в 1958 году. Он тоже умел рисовать, он был такой, ну не знаю, зажиточный крестьянин, и раскулачивали его, и он сбегал с этой каторги, такой с авантюрной жилкой. Потом расскажу пару историй об этом. Вот, и я вроде бы такой же. Алексей Тимофеевич Клишин, мой дед, высокий, стройный, худощавый, такой весь правильный. И дочка, родившаяся в год смерти этого прадеда, такая же. В общем, наверное, какая-то связь существует. Я в своем блоге не делаю каких-то выводов. Я просто собираю факты и предлагаю вам самим об этом подумать и как бы самим принять какое-то мнение. Так что вот эта картина... 9 цветок девяти реинкарнаций. Может быть, и вот как раз она именно об этом. О том, что мы переживаем какие-то жизни, мы переживаем какие-то переходы от одного в другое. Ну, может быть и так.